I can try if you let me. With our lives I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. I don't know what you're thinking, but I know how you're feeling. I have crushed and burned someone before. Расскажи, что? Расскажи еще. Кто тебе чего приснился, что ли, кто, а? Сэм, расскажи. Расскажи, мой любимый. Ну, рассказывай, давай, рассказывай дальше. Сэмушка, чего? Расскажи. Как он мяукает? Да, мяукает. Говорит. Рассказывает, мой сладкий. Да. А мяукает, как котеночек маленький прям. Чего ты хотел сказать мне? Пришел и мяукает, на меня смотрит. Мяукает, чего покажи? Покажи, где чего, кто. Расскажи мне. Пойдем, расскажи. Ой, стой. Расскажи. Маленький мой. Ну, что? Глазки грустные такие, красивые. Тебя погладить. Все, что ему надо, это его, чтобы погладили. Он поел все. Ну, вот он прям приходит и говорит, пойдем со мной на диван, чтобы ты меня прям гладила, а я лежал. А ты меня гладила, а я, чтобы лежал. Вот видите, вот он уже укладывается, только садись со мной рядом. Вот такой вот мазурик у нас. Такой вот он у нас нежный. Очень нежный котеночек наш, да? Видите как? Сэмушку погладьте. Ему надо, чтобы его погладили. Мою куколку любимую. Мы приехали с Артемом в госпиталь. Вы посмотрите, какой госпиталь этот. Да,
кошек и собак. Ну, посмотрите, тут работает Кристина. Это просто вообще, я не знаю, как будто какой-то шикарный огромный отель с двумя этажами. Он, видите, несет Сэма. Проверить, что у него с зубами. Сейчас посмотрим, Кристина придет. Нет. Заходим. Ой, какой, смотрите, шикарный. Огромный. Сидит. Зубы пришли проверять. Может, и не будут чистить, они не знают. Но проверить надо. Семушка переживает. Маленький. Ничего, не бойся. Семушка, не бойся. Переживает он, конечно. Маленький он. Не бойся. Вот за нами пришли уже. Кристина работает тоже здесь, но, наверное, мы ее не увидим. Вот девушка, которая будет проверять зубы, и сказали, что мы тоже можем пойти. We're looking for cats to be healthy controlled. Yes, of course. So we need them to have all their teeth present. So let me see if I can. Sam. Oh my goodness, are you handsome? You have a tiny little voice. Маленький переживает. Yeah. Is your name Sam? I'm gonna scoop you out of here. So let's get his front teeth first. He's got six teeth on the top. Bottom behind the canine teeth. They're supposed to have three of those kind of shark teeth. Okay. One, two, three. And most cats are missing the first ones from this process that we're studying. So we have started. They're trying to see if it's a genetic predisposition that makes cats lose those teeth. Because the process that happens doesn't happen. So he's got two, one, two, but he's missing this one. Yeah. And my guess is he's maybe missing the same tooth. Oh, no, he's got all three on the other side. So see how that side has three? Mm-hmm. And that side just has two. So see how the nails are kind of flat and then they have this hook? Mm-hmm. You can just cut the little hook off. Yeah. Okay. And that will not cause him any trouble. And that's fine. Yeah. They are made of keratin just like our nails. You can actually probably cut it quite a bit. And you see the cat's nails brittle. They grow in layers. Yeah, layers. And when cats are young, they when they use a scratching post, you'll find those little nail shells. Yeah, it's not painful. No, it's not. It's not painful at all. Yeah, he doesn't feel anything. You'll see those nail shells like wherever the cat is scratching. And when they get older, they don't scratch as vigorously, and so they don't remove those outer nails. Well, thank you so much. I'm so pleased. Yeah, he doesn't have the front paws. Yeah. Okay, I was just going to say, usually the only time it's trouble for the cats is he doesn't have it, is their thumbs. Because those are not, they don't bear weight on those, and so they don't get worn down as much, and so they can grow back in. They can grow thank you so much. I'm so glad. But yeah, you can get a nail scissors at the pet store for like. And it starts out, and sometimes it just looks like a little hole. And that little red spot will get bigger. And then sometimes the gum tissue will grow up and cover like a band-aid to protect it so that food doesn't hit it. Все, короче говоря, уезжаем из клиники. У Сэма все хорошо. Сказали, оказывается, ничего у него не болит. Мы так думали, что болит. Для его возраста у него все хорошо, и зубы, и... Но так как у него одного зуба нет, сказали, уже зубы чистить не будут. Только если все зубы. То есть у него одного зуба нет, сказали, чистить не будут. Подстригли коготочки. Так что все, едем домой. Короче, это университет в Мэдисоне, где есть клиника. Видите, вот не знаю, вот уже рассказала, что это только клиника. Оказывается, это университет, здесь учат на ветеринаров, и, значит, также есть клиника при университете.
Ну вот, видите, какой огромный большой университет. Все. Сэмушка, выходи, мой любимый. Сейчас он выпрыгнет, наверное, сам. Давай, выходи, мой кюколка моя. Выходи, Сэмушка. Даже не веришь, что ему можно выйти. Выходи быстрее. Ой, представляешь, тот же диван. Ой. Ой, все, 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 все. Переживал он немножко. Так. Все, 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 мой милый, все, все. Ой, села в самолет, собралась лететь. И сейчас объявляю, что самолет сломан. Нам нужно выходить из него. Прикиньте. Сейчас будем выходить. Ну, вообще, конечно, труба. Вообще, конечно, да. Только мне так может вести. Все, вот видите, самолет едет к гейту, чтобы нас высадить. Получается, я опаздываю на самолет, который полетит в Орландо. Ну, в общем, приключение продолжается. Так, мы приехали к гейту и опять отправляемся от гейта. Никто не выходил, они что-то починили. Короче, не знаю, вот вроде починили, опять куда-то поедем сейчас. Едем туда-сюда. Я уже до самолета опоздала, который следующий. Выходят. Короче, я из Мэдисона так и не вылетела еще. Короче, мы вышли из самолета. Вот такая вот очередь стоит. И всем нужно сделать ребук. То есть перерегистрировать свои билеты. То есть я не знаю, сколько буду здесь стоять в любом случае, чтобы мне дали новые билеты на завтра или на сегодня. В общем, мы стоим. Тут все, короче, в одной лодке. И все стоят, и никто не знает, когда лететь, куда лететь, какие билеты дают. И вот там люди стоят за билетами. Короче, мы опять зашли в самолет. Надеюсь, крылья не отвалятся. Говорят, починили. И мне в Шарлотте дадут отель, чтобы я там спала, а потом на утро улечу. Короче, приходили какие-то ремонтники, ребята, подкрутили пару гаек. И нас посадили на тот же самолет. Одна женщина у нас там плакала, говорила: отдайте мне мой чемодан, я не хочу лететь. А они ей не отдали, и она опять села в самолет. В общем, надеюсь, я долечу. А в Шарлотте мне дадут отель, где я буду спать, а потом днем прилечу домой. Это тоже, кстати, хорошо, потому что Винсент тогда так меня встречал в час ночи, а тут меня будут встречать днем. Я такая лохматая, сори. Я уже подустала, честно говоря. Но я все еще в Мэдисон. Я уже должна была сейчас пересаживаться на самолет в Орландо. Но не судьба. Мы прилетели. Теперь стоим очередь, называется Airline Assist, то есть ассистенты линии вот этих. Мой билет поменяли на завтра на день, но для того, чтобы мне попасть в отель, мне должны дать денег. Мне должны дать денег на отель, поэтому стою, вот буду денег выпрашивать. Да, интересно, конечно, это все. И вот все они тут, видите, стоят за деньгами в отель. Девочки и мальчики, рассказываю. Мне дали ваучер в отель. Мне дали ваучер на такси туда и обратно. И вы не поверите, мне дали ваучер на еду. Не поверите, сколько дает богатая Америка людям, можно сказать, на сутки на еду. $12. Вот так. Ладно, спасибо и на этом, как говорится.
Иду сейчас, сказали, что такси уже там ждет. Ну, такой шаттл, который везет нас в этот отель. Отель премиум, Embassy Suite. Ну да, это хороший такой отель. Будем дрыхнуть сегодня, отдыхать. Сейчас посмотрим. Блин, честно скажу, устала. Жесть, просто жесть как. Кстати, я от Артема взяла там салат, нарубала себе салат с сосисочками, и меня пропустили. Он говорит, пропустят. Я говорю, я не поверю, что пропустят, но говорю, если заберут, то ладно. Пропустили. И у меня есть салат, и я еще салатика поела сейчас, пока в очереди стояла. Так что вот. Так, а где у нас? Куда у нас на такси-то идти? Уже не вижу ничего. Итак, я в Южной, все говорю, Святой. South Carolina, то есть Южная Каролина. Я в этом, значит... О, можно сюда идти? О, парень мне показывает, ну что, он мне подсказал, как идти. Ну вот, идем здесь. Ой, не знаю, увижу ли я что-то от Шарлотт. А ведь у меня Лена, знакомая моя, девушка моя, Леночка. Лена, если ты меня смотришь... А, Лена живет в Шарлотт. Но я ее не смогу увидеть. Ага. Thank you so much. Ага, thank you. Так, вот иду. Там exit написано. Так что я, Лена, рядом с тобой здесь. Леночка моя Пинкстон. Так. Выходим сейчас. Мне даже самой интересно. Я стояла с женщиной в очередь. Она индианка. Она говорит, не езди одна. Ты же, говорит, что ты не боишься одна? Я говорю, да нет, вроде. Но она там в очереди стоит. Может, сейчас подойдет. Мы все вместе в отель в один едем. Окей. Don't stop. Блядь, ты сейчас ее остановишься и фиг знает, что с тобой будет. Don't stop, говорит. А, вот. Ground transportation. Все. Видите, вместе с вами иду. Ой, я сейчас приду, помоюсь. Лягу в хорошую постельку. Ой, не то, что в этом в самолете сидеть. Мне сейчас пишут девочки в Телеграме, что в этой, в России там кто-то на самолет опоздал. И им дали такой шикарный отель с трехразовым питанием. Я говорю, ну здесь такого нет. $12 и все. Все наши деньги демократы съели. Поэтому ничего нам не досталось. Так, где у нас тут выход в зарубежье? Господи, как бы мне хотелось. Я должна сейчас быть дома. Времени почти час ночи. То есть меня Винсент должен был встречать в 12:30 где-то. А я вот еще гуляю. По святой, говорит, пьё ты? По Саут Каролине. По Южной Каролине. Так, и мне сказали заворачивать. Номер один. А, тут номер три. Номер один. Не туда, вот. Думаю, что здесь сейчас будут все, кто из нашего самолета. Ну, простите. Вот такое у меня видео сегодня. Идем вместе. Жарища здесь. Офигеть. Так, по-моему, это наши парни. А может, нет. Не знаю тоже. Приставать не буду. Как говорится. А, он сказал, что самый конец номер один. Самый-самый конец. Так вот, я иду в самый конец. А там крю шаттл. Hotel шаттл. А, ну вот. Ждем hotel шаттл. Все понятно. Ну вот. Как-то песня-то поется. Стою, курю. Не моя. У нас должна быть желтая или зеленая. Стоим дальше, ждем. Так, у меня, оказывается, не шаттл. У меня такси.
настоящая. Желтая или зеленая, я еду на зеленой. Не знаю, что здесь. Where you wanna go? Embassy suite? Yes, embassy suite, that lady. That lady with me. Вот она, индианка. Embassy suite name of your hotel? Yes. Comfort suite? No, embassy. Yeah, comfort suite where? Let me see. Close by? Let me see, where? I have comfort suite. Show it to him. Can I come in? Where? Comfort suite spinwheel. Comfort? I'll get you, yeah, come on. Okay. See this? Yeah. Come on. Come inside. Ей дали на другой, оказывается, отель. Wow, they give to us different hotels, huh? They give us different hotels. Yeah, they shouldn't have done that. Yeah. So now we, how far is that? Так, меня отвезли, а женщину повезли. Ее зовут Прия. Мы с ней разговорились. Она, оказывается, доктор и живет в Нью-Йорке. Говорит, ой, как жалко, что мы не в одном отеле. Ну, в общем, все, девочки, заходим в отель. Отель. А что, мне не будете открывать двери? Или здесь? А, вот, вот. Бля. Это хотель. Ой, смотрите, какой красивенький хотельчик. Сейчас будем делать. Это от Хилтона, оказывается. Видите? Сейчас. Это чек-ин here? Чек-ин. Так, короче, я сделала чек-ин. Перед тем, как чек-ин, она сказала, пойди посмотри, что ты хочешь на этот ваучер, который тебе дали, $12. У меня, оказывается, завтрак включен, поэтому и я хочу водички взять, естественно. Так, вот прям вот такой водички возьму. Или какой? Нет, я не знаю. Вот такой. Так. Воду, а я не знаю, сколько это стоит-то. Так, воду. Что еще-то взять? Всякие эти шоколадки вообще не хочу. Возьму еще сок какой. А, вот. Вот этот кофе возьму еще. О, не знаю, сколько это будет стоить. Сейчас спрошу. Женщина такая хорошая у нас тут. Прелесть. Так, взяла два кофе, взяла одну водичку. Идемте с вами и посмотрим. Вон отель, видите, какой двухэтажный. Так, сделаю так. О. Идем, смотрим. Здесь у меня будет завтрак. Вот тут такие диваны. Здесь у меня будет завтрак. А, где у нас тут? Лифт-то еще найти бы. Блин. Завтра чек-аут 11, завтра в 11, меня завтра будет ждать уже такси в 11 часов. Повезет. А, так, на 6 этаж. Ох, я вам хочу сказать, премиум хотел. Вот этой девушке, женщине, вот этой доктору дали Comfort Inn. А мне дали премиум хотел. Видите, как шикарно. By Hilton. Сейчас как лягу. Сначала вам комнату покажу. И все. И ноги кверху, как говорится. Так, какой у меня номер-то? Подождите. 630. 640, 639. О, видите как. Как Тетрис выглядит сверху-то. Угу. 632. 631. Вот она моя комнатка. Так интересно. Окна выходят сюда. Ну-ка. О, видите, как красиво. Ну такой 6 миль, короче, от. Вот от аэропорта, блин. Ой, ну вот это двери. Бляха-муха. Погодите. Ай, ёптвой. Ой, ёптвой, пока. Ой, девки. Ой. О! Ну, так сразу бы и сказали, как говорится. О! Отельчик. Ну, это суит. У меня тут целый суит. Тут у меня кухня. Тут у меня, значит, туалет с душем шикарным, да?
Здесь у меня... Надо доктора было мне с собой брать. Чего я ее не взяла с собой? Был бы доктор в Нью-Йорке свой, как говорится. Так, ну тут просто... Да, смотрите, как шикарно здесь. Можно танцевать? Ну вот, видите, у меня тут, как говорится, двухкомнатная квартира, так скажем, да, по-нашему, если. Ой, как хорошо-то. Сейчас я попью прям вот этого кофеечку. Так захотелось мне. Сяду сейчас на этот... Ой, не знаю, куда садиться-то мне. Надима, сяду на кровати. Так, девки, дайте открою сейчас. Я так хотела пить. Но я и воды видела, конечно. Но я прям вот кофе вот этого захотела. Донкин Донатс. Донкин Донатс. Ой, девочки. Я падаю. Как хорошо, сейчас пойду помоюсь. Завтра мы с вами едем. Но я не видела, чтобы мы ехали по городу. Поэтому не знаю, что я вам покажу. Лохматые волосы, как пух какой-то, я не знаю вообще, что со мной. Домой приеду, голову вымою, уложу, я даже голову сейчас не буду мыть, просто помоюсь чуть-чуть и все. Все, всем пока. До завтра.